21 октября 1992 года. В этот день на Грозненском нефтеперерабатывающем заводе вспыхнул пожар, который вскоре превратился в огненный ад. Пламя поглощало все на своем пути, угрожая уничтожить не только завод, но и десятки тысяч жизней. В эпицентре катастрофы находились 45 огромных резервуаров, наполненных горючим топливом. Но самое страшное, рядом стояли резервуары с пропаном. Один взрыв, и последствия были бы катастрофические. Целые села, такие как Алханюрт, Алханкала и Октябрьская, могли бы смертельно пострадать. Заводской район Грозного, наполненный пожароопасными предприятиями, также был под угрозой. Судьба тысячи людей висела на волоске. Пожарные отчаянно пытались сдержать огонь, но пламя было сильнее. Оно неумолимо приближалось к резервуарам с газом. Единственная надежда спасти город и его жителей заключалась в том, чтобы перекрыть задвижку трубопровода, ведущую к этим резервуарам. Но задвижка находилась в самом центре бушующего пожара, там, где каждый шаг мог стать последним. Это была смертельная миссия, никто не смог бы выжить в этом огне. Вперед вышел Хасан Кааев, самый молодой из пожарных, и ему было всего 21 год. Он знал, если никто не рискнет, то погибнут все, и знал, что дорога к задвижке – это дорога в один конец. Но он не колебался. Хасан бросился в самое сердце пламени. Его лицо уже было обожжено первым взрывом, его тело знало боль огня, но он пошел вперед, преодолевая невыносимую жару и дыхание смерти. Пламя окружило его со всех сторон, но он продолжал бежать. Те, кто остались позади, смотрели на него с ужасом и надеждой. Они видели, как исчезает его силуэт в дыму огня, и он добрался до задвижки. Его уже обожженные руки схватили за металл, и он закрыл ее, оставшись в этом огненном море, которое поглотило его молодую жизнь. Катастрофа была предотвращена. 1000 жизней были спасены благодаря отваге Хасана. Он отдал свою жизнь ради других, ради тех, кого он даже не знал лично, ради детей, ради матерей, ради стариков. Сегодня мы вспоминаем Хасана Кааева как настоящего героя. Низкий поклон и бесконечная благодарность его родителям за то, что воспитали такого сына. Да будет доволен тобою Аллах, а мы будем помнить тебя вечно.